Сила, яка крепко допомагає опозиції у фізичному протистоянні. Я хочу надати слово лідеру партії удар Кличко кличку! Партнери, друзі, не будуть проти. Я, я знаю, що багато людей спілкуються російською мовою в Харкові. І тому я можу спілкуватися з багатьма мовами. Але дуже важливо, щоб нормально розуміти один одного. Хочу привітати всіх харківчан, кожного із вас. каждого из вас, несмотря на угрозы, несмотря на то, что нам говорят, что будут провокации тех, кто не побоялся, тех, кто пришел сегодня на встречу, высказать свою позицию, людскую позицию, гражданскую позицию тех, кто не хочет больше ждать. Пока нам принесут то обещанное будущее, когда она услышит каждого из нас, да, услышат, но не при жизни. Уже 20 лет слышат, и чем дальше, тем хуже. Я хочу сказать и поблагодарить каждого, потому что от вас, от тех людей, кто не хочет ждать, зависит завтрашний день. Нужно бороться. Нужно бороться за будущее, нужно бороться за сегодняшний день. И можно изменить страну. Мы ее изменим. Мы твердо уверены, что Украина имеет колоссальный потенциал. Но этот потенциал ложат себе в карман те, которые сегодня добрались до власти. Меряются яхтами, нулями на банковских счетах, самолетами. Их не интересует, как живут украинцы. Не живут, выживают. И на сегодняшний день миллионы украинцев не могут реализовать себя на родине. Миллионы украинцев уезжают работать где угодно, в Россию, в Европу, в Америку, где угодно можно встретить украинцев, которые не могут себя реализовать. 70% молодых людей, вдумайтесь в цифру, мечтают уехать учиться, работать и жить за рубеж, потому что не видят перспектив. Такую страну мы можем построить. И те, кто в сегодняшний день находится у власти, думают только лишь об одном. Как удержать власть, как набить карманы и использовать всех как дешевую рабочую силу. Независимо от региона. Запад, Восток, Центр, Юг, независимо на, на каком языке говорят, на русском, украинском, татарском, болгарском, венгерском, все украинцы хотят четко и уверенно смотреть завтрашний день имея работу, достойную заработную плату, достойную пенсию, социальные гарантии, всего того, чего у нас нет. Я уверен. Мы верим в нашу страну. Я уверен, что мы сможем изменить. Я хочу поблагодарить каждого из вас за доверие, которое вы, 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 вы дали нам. И мы делаем в парламенте все то, что от нас зависит. Да, нам закидывают, что мы сегодня блокируем Верховный Совет. Мы блокируем, потому что не остается другого выхода. Мур... Правила мы делаем! И мы одерживаем победу! Мы одерживаем победу, потому что впервые за 20 лет истории мы заставили депутатов приходить в Верховный Совет, заставили голосовать персонально. И впервые за 20 лет мы имеем контроль за персональным голосованием. Это очень важно. Нам важно чтобы парламент работал. Нам важно, чтобы он работал не на кучку людей, олигархов, а на страну, на всех украинцев. Я, я уверен, мы можем это сделать. Мы боремся. Но наша борьба не имеет никакой, никакого смысла, не имеет силы без поддержки украинцев. Я уверен, мы сделаем все чтобы ни в коем случае не разочаровать украинцев, мы боремся. Не просто. Против нас, не только лишь депутатов, а против всех нас используют милицию, прокуратуру, налоговую. Никто из украинцев не защищен и не может уверенно смотреть завтрашний день. Я знаю об одном. Знаю одно. И хочу обратиться к каждому из вас. Невозможно победить, выжидая. Невозможно ждать, что кто-то принесет на блюдечке с голубой каемочкой благо. Увы, это реальности жизни нужно бороться. Мы боремся. Мы боремся и будем бороться, инвестировать свои силы, энергию, время. Но нам необходима ваша поддержка. И мы... Вы будете с нами, и мы вас не подведем. Я знаю об одном. Твердо, четко, без борьбы победы никогда не будет. И мы боремся за наше будущее, за нашу Украину, в которой каждый чувствует себя уверенно, в которой каждый верит в свои силы, в которой каждый может уверенным быть в детях, которые будут расти и в стране, в которой есть законы, не для кучки, которые пишут их для себя, законы для каждого. И каждый должен быть равен перед законом. Я уверен, мы сможем изменить страну. Я уверен, мы это сделаем. Никогда не будет в далеком будущем. Мы это сделаем в ближайшее время. Мы знаем. Сегодняшний день власть делает все для того, чтобы пересмотреть законы, пересмотреть конституцию, сделать референдум, выбирать президента в парламенте или один ту, уничтожить парламент, сделать его ручным, двухпалатным, делается все возможные методы для того, чтобы ни в коем случае не потерять власть.